Всем привет, с вами Миха Стронген и моя новая мини-передача «Костровые фишки». В этой передаче я буду показывать небольшие фишки на гитаре, которые можно использовать при исполнении известных песен, в походах у костра, где это наиболее необходимо. Надеюсь, эти фишки, которые я в свое время подобрал и использовал, разнообразят ваш репертуар, песни станут, может быть, чуть более узнаваемыми. Сегодня мы разберем песню «Костер» «Машина времени». Она очень несложная, играется на простых аккордах. Оригинальная тональность ми минор. Играть мы ее будем в ля миноре, потому что лично мне в ми миноре петь ее довольно тяжело. Это во-первых. А во-вторых, в принципе, все песни, которые мы играем у костра, мы их стараемся укладывать на простую гармоническую сетку, не в оригинальной тональности, потому что нам ее надо, как правило, быстро подобрать, быстро сориентироваться и исполнить. Здесь никто и не подумает гнаться за оригинальными тональностями, оригинальными аранжировками. Но сегодня в какой-то степени мы к звучанию более узнаваемому для этой песни приблизимся. В ля миноре вступление к этой песне звучит так. Как оно играется? Я его обычно исполняю с переходом в аппликатуру простую, на куплеты. Играется он следующим образом. Зажимается на первом ладу шестая струна и на пятом ладу первая струна. Да, первые аккорды требуют такой растяжки, но при этом, учитывая то, что баррé не обязательно ставить полностью, даже для новичков, в принципе, думаю, это будет не сильно сложно. Получается такая децима многооктавная, ноты фа и ля. Потом параллельно переносим все на 2 лада вверх. Еще раз переносим все. Бас переносим на 2 лада вверх, а верхнюю первую струну на 1 лад вверх. Итого последний аккорд ля минорный, он у нас становится баррé, ля минорная на 5 ладу. Только мы вместо привычных мизинца и безымянного будем использовать средний безымянный. И на, соответственно, какой у нас будет, на 8 ладу играем характерный рисунок для этой песни. Первая струна 8 лад, первая струна 5 лад. Она как бы открыта для этой позиции в баррé. Потом идет, соответственно, вторая струна на 8 ладу. Очень удобно, они на одном ладу расположены. И снова открытая, то бишь на 5 ладу, первая струна. Второй раз или при различных других переходах можно использовать абсолютно те же самые движения левой руки, только с боем. Вторая фишка, которую я частенько использую при исполнении этой песни, это небезызвестный ход, очень простой, который играется следующим образом. Открытая первая струна, третий лад вторая струна, первый лад вторая струна. И потом скачок на первую струну 5 лада. Можно, если вам удобнее, играть, начинать не с открытой струны, а со второй струны 5 лада. Используйте этот ход в конце куплетов. И мудрый горит каждый костер, когда-то догорит, ветер злой развеет без следа. Напоследок, этого не было, конечно, в оригинальной песне, но я иногда использую как какой-то проигрыш или, может быть, тоже как вступление. Можно исполнять мелодию непосредственно куплета на гитаре. Это в ля миноре в данной аппликатуре делается не очень сложно. Начинаем с постановки обычного АМ и играем пятую, четвертую, третью струну. У нас идет верхний звук ля, и от него начинаем строить мелодию. Играем 3 струны, первая открытая, вторая, третья лад, первая открытая. Потом вообще по одной струне, как кузнечика, на первой струне. С использованием 3 и 5 лада, соответственно. Открытая, открытая, пятая, 5 лад, 3, 5, открытая. Потом ставим С. Играем вместе с первой струной. Потом идет нота ре на второй струне, 3 лад. На первом ладу, который у нас зажат непосредственно в гармонии,
это нота до. Потом ставим аккорд С. Можно его ставить не полностью, я ставлю обычно только бас, третий лад шестой струны. И верхнюю ноту мелодии, это нота ре, вторая струна, тоже третий лад. Можно сделать слайдом эту мелодию, можно с открытой струной, как вам удобнее. Это такие вещи, которые, могут заметить музыканты, но когда вы сидите, пьете пиво у костра, на эти мелочи никто не обращает внимания. Потом ставим барре фа мажорное. Играем точно так же с басом. Мелодия идет по второй струне. У нас это в барре, соответственно, зажат первый лад. Играется следующим образом. На ноте Си просто приподнимается полностью указательный палец, играется вторая открытая струна. Потом он ставится обратно, и, соответственно, играется третья струна, которая зажата в аккорде F на втором ладу. Потом ставим стандартный EM. Мелодия вот эта вот играется по открытым струнам, второй и третий. В принципе, для такой песни этого более чем достаточно, чтобы сыграть ее интересно, чтобы сыграть ее свежо, чтобы ее узнали со вступления. Вот. Ну и, в принципе, немножко разнообразить, возможно, свой технический подход к владению инструментом, если вы начинающий гитарист. Вот. На этом спасибо. Играйте у костра на гитарах.